Голос в телефонной трубке. Если б голос можно было целовать, я прижался бы губами к твоему, шелестящему внутри, как целый сад, что-то шепчущее, обняв ночную тьму. Если б душу можно было целовать, к ней прильнул бы, словно к лунному лучу, как бедны на свете те, чья цель — кровать. Моя цель — душа твоя, ее хочу. Я хочу твой голос, он — твоя душа, по росе хочу с ним бегать босиком. И в стогу, так нежно колющим греша, кожи голоса коснуться языком. И, наверное, в мире у тебя одной существует хоть про все забудь этот голос, упоительно грудной, тот, что втягивает в белый омут грудь.